thank mm -hmm. you Напередодні нового навчального року в Лисичанську відбулася традиційна серпнева педагогічна конференція. На зборах вели конструктивну професійну розмову про проблеми та завдання системи освіти міста. Пріоритетом всієї діяльності керівницьких структур та педагогічних колективів міста є покращення якості освіти. Про це у своєму зверненні до вчительства говорив Лисичанський міський голова Сергій Дунаєв. Знаете, в первую очередь хочу отметить достойную нашу работу, которую мы проводили в летний период времени. Практически все трудовые коллективы уделили особое внимание каждому, каждой своей школе. Практически в каждом садике был проведен ремонт. Я хотел бы поблагодарить за участие, в том числе и родительский комитет, которые внесли огромную, я считаю, лепту в образование и, прежде всего, поддержку будущих поколений. Это наши дети. Что хотелось бы отметить по результатам работы 2012 года, это, конечно же, то, что в период 2012-2013 года обучения мы входим практически с обновленными классами, школами. Да, у нас есть еще дополнительные проблемы, где-то не решен вопрос по кровле, но ну, поверьте, мы приложим максимум усилий для того, чтобы эти проблемы закрыть. Это касается 14-й школы, 12-й школы, лицея, плюс вторая школа, 29-я. То есть проблемы, которые у нас есть, будем максимально в любом случае закрывать и решать. Помимо этого, мне хотелось бы обратить внимание, что, наверное, впервые за 21 год нашей независимости мы в течение двух с половиной лет сделали огромный прогресс, коммуникативную часть, да, коммуникации, которые сегодня есть в наших школах, это говорит о том, что мы идем впереди практически Луганской области по показателям. Не везде в городах есть проведенная компьютеризация школ. Да, нам нужно обновить еще дополнительный парк компьютеров, и мы это будем делать постепенно, шаг за шагом, мы это сделаем, поверьте это обновление и улучшение качества образования, потому что качество образования зависит все-таки от состояния дел в школах и детских садах. Я хотел бы отдельно отметить наше дошкольное образование. Вы знаете, все-таки как хорошо, когда приезжаешь во двор, и детвора наши радуются на детских площадках, правда? Многие заметили этот результат или нет? Заметили? Да. Поэтому эту программу тоже будем продолжать. Это районы РТИ, даже такие отдаленные районы, как та же самая Улица Свободы, ни, ни, нижняя часть Прибули. Мы везде практически установим детские площадки. Да, нам нужно их еще более 200. Я хочу сказать, что это тоже развитие наших детей. На начальном этапе. Но мы сближаем э, к этому и общество, и начинаем э, говорить о том, что они становятся друзьями и идут в школу более отдыхопроводную. Они уже больше будут знакомы. Значит, психи психологический потенциал наших детей будет просто расти. Вот об этом тоже нельзя забывать. И я считаю, что органы местного самоуправления достаточно четко, прагматично э, делают свою работу. Для того, чтобы наши дети сегодня э, развивались... Поверьте, за 16 лет, когда стоял спортзал на стекле, он сегодня ремонтируется. И там будут проводиться практически все мероприятия, посвященные спорту. Мы его сделаем. ДК культуры. ДК культуры имени Ленина тоже есть огромный прорыв и потенциал. Это тоже говорит о том, что наши дети имеют нормальное право во внешкольное время получать дополнительные знания. Школа искусств – это тоже наше развитие. Мы дополнительно сегодня сделали такой прорыв, что, поверьте, другие города сегодня приходят и говорят, что можно так, как в Лисичанске. Верите, нет? Поверьте. Это наш совместный труд, это не труд одного человека. Это совместный труд, я всегда ценю коллектив, прежде всего. Командная работа депутатского корпуса – областной совет, практически вся вертикаль власть. Наша с вами задача – обеспечить качественное образование для наших детей. Это является одна из основ для того, чтобы представители города Лисичанска могли достойно показывать результат на тех же самых Олимпиадах. Для того, чтобы наши, наших, детей замечали, особенно талантливую молодежь. А у нас, поверьте, талантливых детей очень много. По моим подсчетам, по, по моим задачам, которые ставил я и отдел образования, и более 350, не ошибаюсь. Нет? Поэтому э, хочется их достаточно больше. Может, мы еще не всех раскрыли и открыли. Над этим, я считаю, каждому руководителю нужно работать. Даже к тому же самому классу э, внутриклассная работа, там тоже нужно работать. У нас дети могут подсказывать намного больше иногда, для того, чтобы мы открыли наши таланты. Поэтому результат работы, он ну, опять-таки коллективный. Давайте обратим наше внимание, что мы не закрыли ни одной школы. Правда? Мы все удержали. Сколько бы слухов не было, но мы все удержали. Как бы тяжело не было финансирования, но мы смогли привлечь не бюджетные источники для решения проблем во многих школах. Впервые, практически за 21 год нашей независимости, наши школы начали получать Новый энергосберегающий опыт. О чем это говорит? Любое энергосбережение это вклад в развитие наших детей. Сэкономленные энергетические ресурсы это дальнейшее развитие базы той же самой школы. Пожалуйста, 12-я, 27-я, 28-я, 5-я школа, ага. какая 30-я школа. Уже детвора получила нормальный, чистый, красивый спортзал. То есть то, что я с вами говорил, давайте будем думать и буквально еще полтора года назад, помните, я говорил, что давайте все вместе, руководители школ, посмотрим, определим 5 школ для развития и для дальнейшего потенциала и будем впоследствии выполнять программу до 2015 года. И результат работы, поверьте, есть. Давайте рассмотрим, насколько сегодня работают наши садики. Мы постепенно, дополнительно создаем места. Вот за два с половиной года нашей работы мы создали порядка 220 мест. Мы сохранили инфраструктуру предприятий, которые не имеют сегодня социальной базы. Но они работают. Поэтому результат у нас совместной деятельности есть. Детский садик Теремок, вы знаете, да, 95 мест. Плюс сегодня мы создаем э, трейд, на базе третьей школы школа сад финансирования. Мы уже получили я эту программу, выбил из областного бюджета. Плюс дополнительно должно прийти 2 миллиона на золотой петушок. Так, вот. Поэтому э, тот, э, скажем так, застойный период, и переломный момент, он уже наступил у нас в 2011-2012 году. Я всегда был сторонником развития, прежде всего, инфраструктуры нашего города. Потому что в любом случае, если развивается инфраструктура в нашем городе, значит, у нас будет сильное образование, значит, будет сильная культура. Значит, мы сможем со школьной и дошкольной скамьи детей приучать к тому, что они, прежде всего, будут ценить труд других поколений. Поэтому я хотел бы обратить ваше внимание, дорогие коллеги, я вас всегда буду называть коллегами, потому что в школы приезжают и вместе с вами болею за эти школы. Проблем еще достаточно много, и программа та, которая начата, она впоследствии будет решена. Верите? Настойчиво, шаг за шагом мы вместе эту проблему мы решим. Самое главное, чтобы верили в это наши дети, потому что они должны понимать, что что мы делаем совместно с вами, это результат для дальнейшего будущего наших поколений. Хотел бы просто напросто пожелать вам хорошего проведения конференции нового учебного года, чтобы в душе у вас только горело, вон. дыма поменьше, чтобы было, как говорится, знаете. Потому что дыма много, а огня мало. Поэтому мне просто, чтобы у вас в душе всегда был огонь горел, чтобы дети наши были воспитаны, культурные, чтобы будущее города Лисичанска было намного впереди других городов Луганской области. Над этим мы совместно должны работать. И поверьте, в 2012 году, когда проходила у нас областная коллегия, Руководитель областного отдела образования Цымбол сказал, Сергей Владимирович, вы все вместе сделали настолько большой социальный прорыв в сфере образования. Поэтому я вам благодарен за то, что мы делаем это вместе, за то, что нашу работу ценят на разных уровнях, и за то, что мы воспитываем все-таки нашу молодежь в лучшую сторону. За багаторічну сумлінну працю та особистий внесок в розвиток освіти, міський голова Лисичанська нагородив низку педагогів грамотами та грошовими преміями. Освітянська галузь Лисичанська це 40 навчально-виховних закладів всіх рівнів та типів, в яких навчається майже 11,5 тисяч вихованців. Міська освіта це 1058 педагогів. Саме вони й обговорювали на конференції свої минулорічні здобутки і проблеми, визначалися з планами на найближче майбутнє. На цих питаннях дуже детально зупинився у своїй доповіді начальник відділу освіти Ігор Ганшин. Городським бюджетом на утрислюм в 2012 році було виділено 78,2 десятих мільйона гривень. что на 12,7 миллиона больше наличных показателей 2011 года. Но, к сожалению, как всегда, денежных средств в образовании на покрытие всех нужд, естественно, не хватает. И нам на помощь приходит городская власть, исполнительный комитет, городской совет. Постановлением Комитета Министра Украины 20.04.2011 года утвержден новый государственный стандарт начального общего образования, который вступает в действие в нынешнем учебном году. Документы предусмотрены ряд позитивных изменений в системе начального образования. Это в первую очередь обеспечено последовательное содержание дошкольного и начального образования, разработано, разработано единое содержание стандарта для всех языков обучения, предусмотрено изучение иностранных языков в первом классе Введена новая образовательная отрасль природоведения. В образовательной отрасли технологии выделена содержательная линия ознакомления с информационно-коммуникационными технологиями. То есть в этом направлении будем работать. В образовании в этом году к нам придут около тысячи детей. Это на 10% больше, чем в прошлом. И планируем мы открыть 43 первых класса. Говорячи про якість освіти школярів, начальник відділу освіти зупинився на результатах зовнішнього незалежного тестування як системи незалежного та об'єктивного оцінювання знань випускників. За прохання основної сесії 2012 году було зареєстровано 594 дівносто чотири одинадцятикласника. Це 91,5%. Значить, Українським центром підведені тоді. Тобто кожен ребнок може посмотрети. Сколько баллов он набрал по тому, либо иному предмету. Значит, есть эти данные и у нас. Я хочу сказать, что когда на областной конференции отметилась эта работа, было сказано, что Луганская область дала более 30 детей, которые набрали 200 баллов. Это высший балл по предметам. В это количество вошли и учащиеся города Лесчанска. Это два ребенка набрали по 200 баллов. Выпускники гимназии, Наконечная Юля по украинскому языку и литературе, учитель пятых и гусей в середине по физике, учитель Никулина. Отличные результаты тестированы, продемонстрировали учащиеся гимназии. Более 82% выпускников прошли тестирование на высоком достаточном уровне. Радуют результаты гимназии по физике, математике. Соответственно, 43% 24%. Более 60% выпускников 8 школы, лицея 26 28 имеют результаты высокого достаточного уровня основным предметам тестирования украинский язык, литература, история Украины математика. На высоком, достаточном уровне сделали, сдали украинский язык математику более 50% учащихся 27 школы, 13 -е. сдали историю на достаточном уровне 63% учащихся 5 школы. В то же время следует отметить, что большинство выпускников на тестирование показали средний уровень знаний, Не имеет результата высокого уровня ни по одному предмету учащихся школ 2, 3, 4, 5, 25. Особенно тревожит тот факт, что во многих учебных заведениях более 10% учащихся имеют результаты низкого уровня. Без информатизации и компьютеризации сегодня невозможно эффективная организация учебного воспитательного процесса. И одной из приоритетных задач в образовании нашего вот это компьютерная техника учебных заведений. В 2012-2011 году за счет средств бюджета получены новые компьютерные комплексы 5-25 школы. развития города Прошедше учебное на приобретение компьютерной техники для Лещанского методического центра Центра научно-технических творчества, учащихся молодежи при содействии городского ладони, было выделено 24 тысячи гривен. Учебные заведения за счет спонсорских средств значительно улучшили базу мультимедийной техники. На сегодняшний день 5 школ имеют интерактивные доски. 18 школ имеют 62 мультимедийных проектора, более 10 типов телевизоров. Сегодня к сети интернет подключена 21 школа. Хотелось бы, чтобы и последняя школа, 29-я, тоже приложила все усилия и подключилась к интернету. В 2011 году создали интернет-сайты гимназия, 5, 6, 7, 27 школы и центр научно-технического творчества. Ныне действует 10 интернет-ресурсов учебных заведений. Создан сайт отдела образования, обновлен сайт методического центра. Наступил этап сознания того, что ИКТ – компетентность в современном обществе не дань моде, а необходимость. Это понимает и учительство города Высечанского. В рамках реалізації міської програми розвитку освіти на 2011-2015 роки підкреслив доповідач в Лисичанську створюють всі можливі умови для розвитку та самореалізації інтелектуальних та творчих здібностей учнів. В школах міста працює 403 гуртка за інтересами та 175 гуртків у позашкільних закладах. Лисичанські школярі неодноразові переможці обласних та всеукраїнських олімпіад та конкурсів. Уважаємо колеги, з цілю своєїменного і організованого начала нового учебного рода, стабільного функціонування учених заведень, руководителі школ вместе з педагогічними колективами, родителями, підприємцями міста, исполнительним комітетом провели значительну роботу по приведенню надлежащего технічне состояния учебно-лабораторні поміщения, мастерські, спортивні зали. Спортплощадки, школьные дворы, столовые. И здесь я хотел бы отметить то, что государству на данном этапе становления сложно удовлетворить потребности образования на все 100%. И поэтому каждая область, город, район строит свою политику развития образования на местах. И благодаря правилам избранной политике руководства нашего города, городского головы, депутатского корпуса, мы за последние годы, говорилось уже здесь, сделали рывок в компьютеризации школ. Как было сказано и упоминалось о том, что раньше работали мы на списанных компьютерах. Началось обновление старых развалившихся окон учебных заведений. Получили более качественно тепло в осенне-зимний период. И, как было сказано, в дальнейшем эта работа будет продолжаться. Каждый член громады по силе возможности должен поддерживать общеобразование образование города. На что и последние два с половиной года, как говорится, была направлена работа городского совета, исполнительных органов, для того, чтобы сплотить вместе как государство, так и общественность, для того, чтобы поддерживать образование. Ну, я сейчас живу, конечно, по городе Лисичанский. И только со стороны родительских добровольных взносов спонсорской помощи были проведены работы и приобретено оборудование на сумму около 1 миллиона гривен в этом 2012 году. Смотр готовности школ, который проводится 21 22 августа комиссии исполкома показал, что все школы готовы на 1 сентября принять детей. Высокие готовности показали гимназия, лицеи, школы 7, 8, 9, 13, 14, 18, 27, 29, 32. Достаточный уровень готовности школ 2, 3, 4, 5, 6, 12, 24, 25, 26, 28, 30. И самое главное, что комиссия была отмечена, что нет у нас вот в этом году последний год среднего уровня. Все коллективы, все коллективы буквально старались подготовить школу к новому учебному году. И хотелось бы с трибуны назвать фамилии тех людей, которые все-таки безвозмездно, понимая все трудности, помогают образованию. Хочу сказать, что большая помощь школам города была оказана. КП «Лисичанский» завод ЖБИ, директор Козелунова. ООО «Лисичанский» шахтиновый завод директор Семенов. ООО «Ригни» РАД директор Запорожец. Шахта «Капустина» директор Мещеряков. Лисичанская ОЭХ «Горгаз» Горобец. ЗАО «Лиспи» директор Кострюков. КП «Лисичанский» классей директор Панаид. Лисичанский подстрой директор Рубель. Горсвет директор Травер. Специализированный КТП 0328 28 «Маршель» директор Басюк. Капелли Сечанское троллейбусное управление Кецман. Ну и, конечно, нельзя не отметить, что неравнодушны к вопросам подготовки к новому учебному году городского головы лично Дунаева Сергея Владимировича. И депутатские корпусы. не могу не назвать, людей, которые прилагали большие усилия и помогали школам. Якимчук, Лихлицкий, Фоменко, Лызенко, Дубасов, Кравченко, Чабаны, Маслаков и многие другие. В обговоренні доповіді головного освітянина міста прийняли участь завідуюча методичним центром Євгенія Карпова, головний спеціаліст відділу освіти Наталія Масляникова, директор школи номер 18 Ольга Юсакова, вчитель початкових класів школи номер 6 Вікторія Гринько, завідуючий шкільним відділом санепідстанції Анатолій Висипков. На педагогічній конференції на загал було представлено 34 молодих спеціаліста, які з початком нового навчального року увільнються до лав лисичанського вчительства. Творчество успіха і професіонального роста сміла тривають. Школьного класса. Молодитов в с вид не забарились. Наверное, самые приятные слова, которые нужно сейчас сказать, которые я наверное не рассчитал, никогда даже услышать свою сторону. Это здравствуйте, коллеги. Буквально сегодня мы вступили в новую семью. К сожалению, по мере прохождения нашей конференции моя речь таяла с каждой минутой очень большой прогрессии. Но самое главное, что я хотел бы выделить, это спасибо всем вам за добрые слова. Спасибо всем вам за то, что наше будущее, наша первая ступенька. Дальше мы все станем директорами. Абсолютно все, которые перед нами станут, станут директорами, заместителями директоров в любых школах. Потому что мы, мы будущее поколение, мы стремимся вперед, и мы будем идти вперед. И мы сделаем все, чтобы наша жизнь и жизнь именно наших детей и наших классов была самой лучшей. Спасибо вам большое за самые лучшие пожелания. Далі на міській педагогічній нараді перейшли до нагородження педагогічних колективів, зокрема за високі показники у минулому навчальному році та за результатами смотру конкурсу щодо підготовки загальноосвітніх шкіл до нового 2012-2013 навчального року. На сцену центру позашкільної роботи зі школярами та молоддю було запрошено низку вчителів, які внесли свій вагомий внесок у розвиток і вдосконалення навчального процесу у школі. Всіх їх нагородили грамотами відділу освіти Лисичанської міської ради. Озброєні квітами, грамотами та прийнятими на конференції рішеннями, освітяни розійшлися по своїх школах готуватись до свята першого дзвоника. E